Тема видео: стиральная машинка не набирает воду. Начнем по порядку. Первым делом проверяем кран подачи воды. В данном случае у нас еще стоит фильтр грубой очистки. Краны и проблемы бывают разные. Проверяем кран. Откручиваю шланг на входе в стиральную машину. Резьба стандартная. Открываю кран, проверяю, есть ли вода. Кран работает. Шаг номер 2. Проверяем фильтр тонкой очистки. В большинстве случаев причина в нем. Забит фильтр, вода поступает плохо. На фильтре есть специальное место для захвата, чтобы было удобно сделать демонтаж фильтра. Устанавливаем обратно. Прикручиваем шланг подачи воды. В большинстве случаев проблема забитые фильтра. Если же вода не поступает, третий шаг: снимаем верхнюю крышку. Вверху находятся два электроклапана подачи воды. Берем тестер, ставим в положение 20 Ом. Проверяем тестер. В среднем рабочий клапан это 4 килоома. Снимаем контакты, ставим тестер на катушку 4,16. Устанавливаем фишки обратно. Снимаем с фишки второго клапана 4,15. Устанавливаем фишки обратно. Это были основные три причины. Нюансов много. Повторюсь, причины бывают разные. Я показал основные три. Пишите свои комментарии.